Я хочу, чтобы ты знал, ты можешь перестать быть и злым язычником. Здравствуй. Не стоит так бахвалиться. Ты уже испытал свою веру? Встал на путь святости? Это лучший путь, я клянусь тебе. Я верен своим богам. Но они не так хороши, как мой. Благодаря ему гнев мне не знаком. Я никогда не злюсь. Никогда. Рад слышать. Избавившись от гнева, я изменился. Мне больше не нужны мирские блага, в отличие от тебя. Они мне ни к чему, ведь он любит меня. Можешь сжечь мой дом, уничтожить мои вещи, я все равно не разозлюсь. Да, давай, ломай их. Видишь, я совсем не злюсь. Будь здесь как дома, меня это не волнует. Скоро ты изменишься, язычник. И что, неужели вся эта живность принадлежит тебе? Не мне, а Господу. Но я принял Бога, и теперь все, что его, мое. Да-да, ты говорил. Ты запутался, у тебя нет дома. Делай, что хочешь. Сожги мой дом дотла, я все уничтожь все. Моя вера непоколебима. Спасибо, Боже, что решил испытать мою веру. Скажи, чудак, кем ты был, прежде чем стал таким набожным? Я был как ты, глупым язычником, злым и жестоким. Тебе, кстати, стоит начать молиться, пока еще не слишком поздно. Поздно? Для чего? Для этих твоих бредней о вечности? Ты решил встать? Под тобой, небось, куча дерьма. Что это? О, нет. Этот ключ. Делай с ним что хочешь. Хоть в реку выброси. Моя вера непоколебима. Воняет здесь. Будто трупами. С поля боя. Новообращенные?
Или твои жертвы? Ты оскорбляешь меня этими обвинениями. Но моей вере оскорбления не страшны. Хвала Господу. Он тут ни при чем. Зачем ты прикрываешься своим Христом? Какие злодейства ты совершил? Ты не новообращенный, а корыстолюбец. Эти блага дала тебе церковь? Я убежденный христианин, кроткий служитель церкви. Я больше не язычник, я... Лицемер! У тебя нет ни капли чести. Ты должен за все ответить, ведь из-за твоей веры гибнут люди. Я терпел тебя, язычник. Я смог измениться, стал лучше, обрел многие блага и... Хватит! Я все так же кровожаден, как и раньше. Сдохни, вонючая скотина! Сдохни! Сдохни тысячу раз, как другие! Ты готов хоть кучу дерьма поклоняться, грязный, полный гордыни лжец? За твои злодейства тебя должен судить Альтинг. Зачастую те, кто хотел отдать все, что есть, когда-то взяли слишком много.
Жженый торф. Тело осквернили с невиданной яростью. Какой бой унес тебя? Убийце нужна добыча? Лишить нас чести было мало? Ты хочешь вновь оскорбить мою семью? Посмеяться над жертвой моего отца? Пророчица, мы не враги! Какой король-предатель послал тебя? Эдмунд? Бургрет? Элла? Я не служу королям и не склонюсь перед тобой. Всех, кто вторгнется сюда, постигнет одна участь. Я разорву! Я жажду твоей скорой смерти!
На бег! Эй, сюда! Свыше!
Ручки правосудия ждем! Зомбоксер! Подойди-ка сюда! Помогите!
Сюда, на помощь! Thank you.
Thank you.
Как странно. Стань моими глазами, Сюнин.